Знаете, пройдя по локациям Повелителей Ночного Ветра, я обнаружил бесцветные локации. И ни одного гайда на них нет, как их снова сделать цветными, поэтому вот это видео. Всего таких локаций 2, и сейчас вы будете видеть, как их пройти. Вот, здесь будет дракон. Активируйте его и бьете обычной и заряженной атакой. Бьете его несколько раз. Кстати, нужно убрать камень с дороги и положить его справа между двух камней. После чего берем красного маниту. Кстати, этого второго дракона тоже надо активировать. И вот, нажимаете, и локация снова становится цветной. И вас тут будет ждать удивительный сундук. Пошли ко второй локации. Кстати, эта загадка находится вот тут. Вторая загадка будет гораздо легче первой. Делаем все так же. Бьем обычный и заряженный атак. Потом подходим к второму дракончику вот тут. Активируем его и берем желтого маниту. И кидаем его вон туда, вот эту светящуюся дорожку. Вот. Как вы видите, дорожка теперь цела. Идем к дракону, бьем его обычной и заряженной атакой. После чего берем желтого маниту. Я сказал, желтого маниту берем. Бери желтого маниту, я сказал. Я сказал, бери желтого маниту. Тупой идиот. Бери желтого маниту. Ой. Тут тупанул немного. Извините. Сука. Вот. Бьем его, бьем. Сука, иди давай. Вот. Вот. И кидаем эту монету желтого вот сюда. Активируем. И локация снова становится цветной. И получаем драгоценный сундук. Кстати, эти загадки нужно решать не только ради сундуков, но а также ради ачивки «Последний штрих». Подробнее о ней можете услышать на ютубе от других ютуберов.